Мы пообщались с мужчиной, который совершил жестокие действия в отношении собаки. А вам вообще стыдно за совершенные Да, деяния? стыдно, конечно. Я говорю то, что просто мы с ним Вот, гуляли, Александра, не вы мне отпустил его с сегодня поводка. матерились все утро? Нет, я... И всё. Вот я сейчас Он найду. убежал, короче, и женщина напугалась за ребенка. Я его ловил, потом вот поймал, Представляете, ну и на вот эмоции волонтеры меня зашли. сегодня все утро Это материли. состояние алкогольного Я опьянения? говорю, что это за волонтер? Мужчина уверяет, кошку он не сбрасывал, она, по его мнению, упала сама. Вы готовы понести ответственность за содеянное? Да готов, конечно, что нет. Мне хватает одного Готовы, да? слова. Виноват, Я чё с вами живу. В истории теперь раскающегося Рашита разбираются правоохранители. В настоящее время участковый уполномоченный полиции опрашивает свидетелей и соседей данного гражданина. По результатам проверки будет принято процессуальное решение.